Ребята, всем привет! 24 апреля 2023 года. Я на даче. В общем-то, наконец-таки после длительной зимы наступили теплые дни. И вот сегодня мы с женой приехали. Просто прекрасно в деревне. Все зеленеет, травка. Немного поработали, уже огород там немного покультивировал, навоза навозил. Вот, в общем-то, сегодня выпуск связан с печкой. В планах в ближайшее время начать стройку печки, то есть будет колпаковая печь на 3 комнаты, каминопечь называется. Вот, я потом чуть позже вставлю фотографию, как она будет выглядеть. Но сегодня я хотел бы рассказать про материалы, которые мы закупили с супругой, да, и вот я думаю, что в начале мая договорились с печником, который уже начнет ее делать, ложить. В общем-то, не дешевое удовольствие, но в любом случае печь есть печь. То есть отопление печное всегда спасало всех в холода. Света нет, но тепло есть. Вот, но это как альтернативное. Я еще в будущем планирую, наверное, все-таки электроотопление. Вот, поэтому будет 2 вида отопления в нашем доме. Ну а пока на начальном этапе это печка. То есть материалы мы купили. Я сейчас вкратце немножко расскажу. А когда уже начнется работа, тоже буду вам снимать ролики и показывать. Поэтому, ребят, кто не подписан, подпишитесь, будет интересно. Вот до отпуска вот печник пообещал выложить печь, а дальше я уже буду строить перегородки, тоже выпуски буду записывать. Ну, сейчас давайте по материалам немного пройдемся. Вот, начну с кирпичей. Здесь 700 кирпичей красных, прямых. Привезли мы 3 недели назад, по-моему, да, даже еще неопытный был водитель на этом самом, на погрузчике, застрял, мне тут наворотил, дай дорогу, пришлось закапывать. Вот, но с помощью вот этих гидроподъемников, которые, да, упоры, подважились, подложил я досок и выехали. Вот здесь, смотрите, здесь 700 кирпичей красных. Дальше. По 85 копеек штука. Считайте. Я потом в конце видео, да, вернее в описании к видео напишу, что сколько стоит. Сейчас примерно цифры назову, потому что с собой у меня нет этих цифр. В общем-то, дальше идет шамотный кирпич. 100 штук шамотная плита для перекрытия. 6 штук по 94 рубля. Здесь этот по 4 рубля шамотный. Да, забыл еще там, ребят, там, где красный лежал, там еще 130 кирпичей лежит закругленных. То есть вот здесь будет печь, и углы будут закругленные. Вот. Дальше выскочили две юшки по-деревенски, да. Потом переходная, это по 27 рублей 2 штуки. Завод МТЗ белорусский. Для печки переходник сверху на крышу зеленого цвета мы брали, потому что у меня крыша зеленая. 45, но за 40 сторговались на рынке. Для могилевчан на Быховском рынке я вот это все покупал. Дальше, вернее, вот это, трубы, переходник, вернее, зонтик, переходничок, базальт. Вот. Это я все покупал на Быховском рынке. Там, кстати, недорого. Так, по 27 рублей 2, 40. Трубы 250 на 150. Внутри утепленная пятерка из нержавейки. По 105 рублей одна труба метровая. Вот мы решили, когда печник приезжал, смотрел место, где ложить печку, да, чтобы не грузить все-таки фундамент и печь дополнительным выводом трубы из кирпича, вот предложил вариант сделать такой. Ну, мы согласились, в принципе. В принципе, нас это все устроило. Значит, по 105 рублей, 40 рублей, переходник 30, стартовый уголок 45 рублей, кстати, 1,40 м. Это вот для дверцы будет стеклянный. Базальт 5 штук, по-моему, да, 5 штук, 42 рубля. Дальше
прочистная нижняя, да, топки, да, колосник и 5 прочистных маленьких. Все-таки здесь у нас на 3 комнаты будет колпаковая печь, и будут такие змеевики, и чтобы вот чистить, вот он столько нам назвал. Значит, эти по 21 рублю, вот эти 5 штук, вот этот 30, по-моему, или 25, вот этот колосник 35 рублей. Ну и самое главное, ребят, это, конечно же, стеклянная дверка, топки. Так как это каминопечь, то, конечно же, будет классно смотреть на огонь, когда он будет гореть, да, каминопечь. Здесь поставлю кресло какие-нибудь, столик, бокальчик с квасом, и будем с женой наслаждаться огнем. Вот, значит, стоила она 275 рублей. Вот, вот она вот так выглядит. Она с шибером. Вот такая печь с шиберком. Стеклянное огнеупорное стекло. Вот, так, это какой? Рубцовский, по-моему, да. Рубцовское литье. Вот, а это вот все литье завода МТЗ нашего белорусского. Ну, это все российское. Ну и, конечно же, вот эти смеси для кладки шамотного и простого кирпича. Ну, вот, ну, порядка, значит, смотрите. Получается где-то в сумме 1800-500, ну где-то 2300 получилось этот все. Весь материал для печки плюс стоимость работ нам печник озвучил. Рубль 50 за кирпич. Я сейчас, кстати, мониторил рынок в Беларуси. Уже начинаются это начинается от 2 рублей, поэтому рубль 50 это очень даже хорошая цена. Вот, что еще? В общем-то, да, сумма выйдет неплохая, там порядка 4000 рублей белорусских. И, ну, мы решили, что все-таки печка это надежнее, да, чем, ну, не захотел я возиться с водой, котлом твердотопливным, да, ну, в общем-то, было принято такое решение, и можете посовещаться со мной в комментариях, да, что лучше, печь, отопление, электро, теплые полы и так далее. То есть, ну, по деньгам, конечно, можно выбрать и то, но все-таки печь есть печь. Вот, если сделаю электроотопление, тоже будет неплохо. Но с учетом того, что у нас есть льготные тарифы, да, на электроотопление, горячее водоснабжение, то, конечно, для этого нужна прописка, но это будет потом, поэтому в начальном этапе это печь. Вот, друзья, вот такой вот выпуск. Ну и, как сказал, в описании я напишу более, ну, может быть, не более подробно, а просто стоимость вот всех моих материалов, посмотрю свои записи, там чеки и общую сумму, да, затрат я скажу. Но доставка мне обошлась 110 рублей, манипулятор, да, вот водитель привез. Вот, ребят, поэтому, кто не подписан, подпишитесь, лайкните этот выпуск, пишите комментарии насчет отопления, что вы думаете. Ну и увидимся уже скоро. Теплые дни наступили, скоро увидимся в новых роликах. Все, с вами был Василий Богданов, всем счастливо, пока.